машина еще на гарантии. Есть такая вот скрытая неисправность. И вот лампа перегрева, было видно, она у нас только при загорании 3 последних квадратных делений. Всем привет, друзья! Сегодня мы хотим рассказать, как мы будем смотреть подвеску на новом Ларгусе 16-клапанным вазовским мотором. Вот. К нам наш товарищ обратился, у него периодически шли стуки, удары на мелкой гребенке, вот, как слева, так и справа, но говорит, что больше справа, вот, и даже немножко отдавал в руку. Вот, сейчас мы все внимательно посмотрим, машину поднимем, все покачаем, вам обязательно все покажем и потом еще немножко поговорим. Во-первых, еще важный момент, машина еще на гарантии, пробег на ней 18 800 где-то, вот, и хозяин этой машины обращался к официальному дилеру как раз с причиной вот этого стука постороннего. Обращений было несколько к официальному дилеру, и по температуре она очень косячно тут отображалась, температура, заменили датчик температуры по гарантии, вот. И что меня больше всего порадовало, вот по поиску вот этих вот стуков, смотрите, что сделал официальный дилер. Они просто смазали правую опору литовым. Посмотрите, они напихали смазки в резиновые изделия. Просто литол напихали сюда и сказали, что это оттуда. Причем за это взяли еще денег. Мы заказ наряд обязательно приложим. Единственный момент, походу им совсем стрёмно было писать смазка правой опоры двигателя. И они написали осмотр ходовой. И, естественно, взяли денег. Но представляете, просто человек приехал обратиться со стуком, смазали правую опору, езжай. Что за жесть? Вот причем, что мне нравится, хозяин этого автомобиля, он говорит, я просто пользователь машины. То есть он приезжает к официальному дилеру, все рассказывает, все просит, чтобы ему записали. Каждое его обращение, прям слово в слово пишут, что его не устраивает. Это очень правильно, причину обращения пишите грамотно. И все старайтесь рассказывать как есть. То есть вот он обратился со стуком, была смазана опора. Понятно, что какой-то бред вообще выполнен. Вот. Я не связан никак не со стуком. Возможно, даже это еще дело все и опору убьет через какое-то время. С резиной это все начнет жрать эту смазку. Вот. Сейчас мы поднимем, посмотрим, что тут на самом деле стучит. Ну и все. Итак, мы подняли машину, вот, на первый взгляд, я все уже покачал, все прощупал, на первый взгляд люфтов в рулевой нигде нету, втулки, стойки стабилизатора более-менее. Единственное, что мне не понравилось, машина еще когда была опущена, сейчас мы ее опустим, когда ее покажем. Вот если мы посмотрим на левую опору стойки, мы видим, что чашка торчит гораздо меньше, чем на правую. Вот, то есть, в принципе, у нас это подразумевает то, что либо у нас правая опора, металлический каркас у нее просел, либо так работает демпфер. Демпфер прожался, вот, и уже неправильно отрабатывает. То есть правая чашка гораздо выше левой. Но как бы никто это не признает неисправностью, вот, и в принципе с такими зазорами еще можно жить, но уже стоит задуматься в дальнейшем о замене опоры. То есть демпфер там явно у нас что-то, скорее всего, демпфер просажен. Я думаю, что некачественный материал. Вот, вернемся к рулевой. Итак, что я обнаружил? Во-первых, по рулевой. Вот смотрите, наконечники рулевые, они так и ходят, они, в принципе, достаточно туго. Вот, имеется в виду сам палец влево-вправо. Так я раскачиваю в горизонте, у меня люфта нету. Но я уже вот как-то упоминал в ролике, есть такая скрытая неисправность. Если я надавлю снизу на наконечник в сторону кулака, вот, он у меня продавливается. Друзья, вот этот люфт, он недопустим. Возьмите любой наконечник, любой фирмы, поставьте новый его на машину, люфтить он не должен. К тому же, когда я надавливаю, если в этот момент раскачать по горизонтали колесо, вы вот здесь вот будете ощущать явный стук, явный люфт. Вот, во-первых, вот это отрабатывается характерным стуком. Во-вторых, еще у вас появляется при определенном режиме
вождения, при определенных точках еще появляется люфт в самой рулевой. Люфт в рулевой — это, соответственно, люфт на всю подвеску. Убивает рулевые тяги, убивает рулевую рейку и так далее. Не знаю, почему на это закрывают глаза официалы. Такая вроде бы мелочь, поменяй два наконечника, человек он счастливо уедет, довольный. И будет хороший отзыв о дилерах, а не 5 моек и смазка опоры правой. Не, я стараюсь не материться, только в крайних случаях. Мы сейчас были на правой стороне подвески, идем к левому колесу. Здесь у нас люфт тоже имеется, он поменьше, но он есть. Друзья, то есть тут все понятно по подвеске. 2 напылевых наконечника обязательно к замене, прям обязательно. Вот. И я еще понимаю, если бы у вас пробег на машине, там, скажем, 100-120 тысяч был, и предстояла там впереди работа глобально там по замене стоек, шаровых или еще что-нибудь. Потом можно потерпеть, можно оставить, на фоне общих люфтов это будет мелочью. Но когда у вас 18 тысяч пробег, ну это пипец. Это будет ощущаться очень хорошо. Друзья, очень важный момент. Хозяин этой машины звонил на горячую линию официальному дилеру, вот, ну, завода, на горячую линию завода, вот, и жаловался как бы на работу, получается, дилеров и работу подвески. Вот, ему сказали, что гарантия на подвеску, все, что касается рулевой, там, стоек, втулок, стабилизатора, они дают либо 3 года, либо 100 тысяч пробега. То есть это, в принципе, подвеска, гарантийный момент. Как вы думаете, вот, что достигает вот таким вот смазкой опоры правой двигателя? Просто стараются оттянуть времени и, соответственно, я так полагаю, что не менять. Повторюсь, такая мелочь. Обязательно, вот, кстати, распространите этот ролик вот по этим люфтам в рулевой. Почему-то многие закрывают глаза, даже многие независимые сервисы. Почему-то эти моменты не смотрят и не принимают их во внимание. Это неправильно. Еще важный момент, очень важный. Владелец этой машины очень бережно к ней относится. У него даже маленькие люди, которые не достают ножками до коврика, ездят в бахилах. То есть он одевает им бахилки, они садятся в машину и уже спокойно ножками шевелят. Смотрите, на этой машине появился косяк. Косяк достаточно серьезный, и не принимать его во внимание — это очень опасно. Вопрос заключается с температурным режимом мотора, а именно индикацией на панели приборов. То есть у него периодически с августа месяца 2019 года, получается, проблема, как раз год выпуска машины, проблема с полной шкалой температурной. То есть мотор, по идее, перегревался, но при этом лампа перегрева не сгоралась. То есть всей шкалы, всех делений не должно быть. То есть тут исключено абсолютно у нас забитые радиаторы, работа вентилятора, охлаждения. Я думаю, что сейчас мы к этому еще вернемся. То есть было где-то 2-3 обращения по этой проблеме, по полной шкале температур. Вот. И только на 3-й или на 4-й раз заменили датчик гарантии. И то замена датчика температуры проблему не решила. У меня есть пара мыслей по этому поводу. Я еще сам инфу не искал, связано с этим косяком, но сейчас попробуем сказать. Сейчас прям буквально 1,5 минуты Петр ставит ролик, человек снимал, как эта проблема проявляется. Вот, посмотрите и делайте вывод. Вот 9 полосок загорелось. Еще смотрите, интересный момент такой. Вот у нас, например, на Ларгусе с реношными моторами никаких проблем по температуре нет. А с вазовскими явно есть косяк. Сейчас еще покажу, как он еще интересно проявляется. Вот мы сейчас зажигание включаем. И вот лампа перегрева, было видно, она у нас в полнакала загорелась и тут же погасла. Еще раз. Сейчас уже, наверное, она не сгорится. То есть тоже вот интересный момент. Все. Пока блок управления у нас сейчас не уснет,
То есть это где-то секунд 15, там 20. Вот сейчас у нас блок управления еще активен. Вот, все. Она в охрану встала. Сейчас мы зажигание повернем. Опять обратите внимание на лампу перегрева. Вот. И учитывая, что с реношными моторами такой ерунды у нас не наблюдается, делаем вывод, что вряд ли это в датчике проблема. Скорее всего, это проблема в коммуникации блока управления и приборной панели. Так как здесь на вазовских моторах у нас блок управления не реношный, не тот, который у нас на Логаны первые, на Логаны вторые стоят, а абсолютно свой вазовский, сделанный в России электронный блок управления. Я думаю, что идет вот в полнакал, тут еще светодиоды, то есть диод в полнакал горит, не лампа. То есть явно подтяжка идет какая-то напруги. И как это решить, я думаю, поищем информацию и попробуем эту проблему устранять. И также вот индикация температуры, явно вот это, еще раз повторюсь, связь блока управления и панели. Чтобы не быть голословным, давайте обратимся к руководству по эксплуатации автомобиля и его модификации. Именно от этой машины. Вот у нас 35-я страница, вот этот абзац. Указатель температуры охлаждающей жидкости. То есть вот это вот правое деление, шкала. Количество высвечиваемых делений зависит от температуры охлаждающей жидкости. Предупреждение выдается только при загорании 3 последних квадратных делений. То есть вы в ролике видели, что у нас загорелись 3 последних деления, и предупреждение, конечно же, у нас не высветилось. Читать, кстати, руководство по эксплуатации машины очень важно. И очень полезно, кстати. Вот смотрите, какая штука у нас получается. Температура двигателя. Один из самых важнейших и один из самых важных показателей на приборной доске. Он явно работает некорректно. А если он работает корректно, значит у нас будет перегрев мотора. Причем неоднократно. Пока тачка на гарантии, такие вопросы надо решать очень быстро и остро. И опять-таки прецедент был. То есть есть съемка, фиксация. Это очень серьезно, это очень важно, и никто эту проблему не пытается решить. 3 раза послали там или 2, я уже забыл, и на одном из обращений заменили датчик, и опять-таки нет результата. Человеку уже просто не хватает времени, ему надо зубки детям дергать, а не ларгусом заниматься. Новой машиной, и кататься по дилерам, и каждый раз листать замойку. Понятно, что помыть машину это хорошо, но, надо проблемы решать, а не просто на чистой машине уезжать. Вот такие вот дела у нас с новыми ларгусами. Кстати, если подключить диагностическое оборудование, которое человек тоже был вынужден прикупить, чтобы самому попытаться разобраться с проблемой, то есть мы смотрим напрямую в блоке управления температуру и сравниваем ее с показанием прибора. В блоке управления двигателя у нас при высвечивании всех сегментов температура 103 градуса. Температура 103 градуса – это норма, это все сегменты гореть не должны. Собственно, у нас именно индикатор, вот эта вот красная лампочка, которая полнакал горит, и ее у нас зажигает блок управления двигателем. Поэтому, если вся шкала у нас поднимается, это говорит о том, что у нас неверная индикация идет на панель, не от блока. То есть получается, что датчик правильные показания на блок управления дает, но панель видит неправильные показания. Поэтому не загорается у нас сигнальная лампа. То есть явный косяк там то ли с тренировкой панели приборов, с переработкой сигнала, который у нас с датчика идет, то ли еще где-то может быть даже провод в косятке. Вот так вот, друзья, надо бдить, пока машина новая, надо все внимательно бдить, да и всегда надо за температурой смотреть. Чувствуете машину, подвеску, при малейших каких-то косяках лучше обращаться, потому что не затягивать сильно, чтобы потом не попасть на большие деньги. Обязательно поставьте этому ролику лайк и напишите комменты, какие у вас были обращения интересует сейчас в данном случае именно ларгусы с 18-19 года с вазовскими моторами. Как у вас с температурой вопрос стоит? Это очень важный момент, надо его решать. Если у кого-то есть решение, обязательно напишите в комментах. Подписывайтесь на канал. Всем пока!